Всем добрый день! Вы на канале Шитие Мое, меня зовут Оля, и сегодня я объявляю, что у меня на канале стартует серия видео по созданию купальников. Это будут несколько моделей, несколько видов обработки. Мы, конечно же, поговорим о тканях, мы поговорим о чашках, мы поговорим о моделях. И, конечно же, это будет не только раздельные купальники, но и слитные. Вы видите, что трусиков здесь нет, но трусики мы тоже будем шить, и тоже разного вида, да, разного типа. Что касается тканей и пробников, очень подробно у меня есть парочка видео об этом в телеграм-канале «Швейная продленка». Я там очень досконально разбираю ткани, очень подробно рассказываю и показываю даже на себе чашки, то есть вот эти вот две модели я на себе показала, они у меня полностью, да, собраны, вот эти две модели лифа. И показала, рассказала, чем отличается. Вот смотрите, одна и та же чашка, да, но они после обработки намного отличаются между собой. Видите, одна более плоская, другая более такая с объемом, да, то есть об этом я тоже подробно рассказываю. Сегодня я не буду показывать какую-то модель. То есть сегодня я просто решила объявить, что в ближайшем будущем я только начну снимать. И, конечно же, буду вот так по факту сниму, то есть снимать, редактировать и выкладывать. Снимать, редактировать и выкладывать. И вот так вот потихонечку мы с вами пройдем несколько видов. Материал у меня еще не отснят, поэтому все еще как бы процесс еще в будущем, еще все у меня в голове, вот они пробники, я еще раз говорю, да. И, конечно же, я хочу представить вам модель боди, которую я сшила буквально вчера, не показывала еще вам, буквально вчера вот я ее изготовила, и хочу обратить на эту модель внимание. Эта модель у меня выполнена по выкройке, ну, я ее назвала базовая выкройка боди-купальник, мы с вами ее строили. И, конечно же, здесь отрицательные прибавки, припуски, то есть отрицательные, да, мы, конечно же, то есть сетка эластичная, вот она насколько эластичная, да, и это как бы пробник будущего слитного купальника. Я его специально сделала глухим, чтобы посмотреть все нюансы, все, может быть, какие-то недоработки. Здесь у меня обработка вейкой трикотажной, полностью все обработка вейкой трикотажной, совершенно закрытые швы, то есть нет никаких швов торчащих ни изнутри, ни снаружи, значит, никаких застежек в паху. Здесь у меня идет, опять же, вейкой трикотажной обработка горловины, сделала я специально капельку, вот такую изящную красивую капельку, да, и она очень легко снимается, то есть она вот такая вот имеет растяжимость и очень легко снимается. То есть тут не нужны никакие дополнительные застежки в районе паха, да. Смотрите, я, конечно, повторяюсь, сделала пробник глухой. Это у меня пробник будущего купальника. Я просто прикидывала, сколько мне нужно убрать припуск, ну то есть прибавку, да, отрицательную сколько сделать. И, естественно, мы с вами обговорим, чем будет отличаться припуск в зависимости от ткани. То есть насколько ткань эластичная, насколько она плотная. Вообще будем разбирать, какая ткань может быть использована для пошива купальника, а какая нет. Хотя это все мы с вами разбирали в телеграм-канале. Смотрите, что касается купальника слитного, мы же можем его как-то видоизменять. То есть это называется моделирование. Да? Мы можем моделировать эту самую, почему я ее и назвала, базовую выкройку боди-купальник. Мы можем делать более открытые здесь места, да, более открытые вырезы. Вот здесь мы можем менять с вами, делать более открытые. Мы можем с вами где-то какие-то вырезы делать, вот так вот обрабатывать. Очень будет красиво, правда же? Мы можем делать с вами открытую спинку вот сюда или вот сюда. Да, то есть вот сюда, допустим, вырез идет, и здесь он идет в завязочке. Мы можем делать отдельно чашки, просто вот так взяли чашки, вот так чашку сделали, а сюда уже как-то прикрепили вот такой, допустим, ручеек, и она выходит вот так в трусике с открытой спинкой. Вот эта вот завязочка, она может, допустим, здесь сохраниться, да. Смотрите, допустим,
Здесь будет завязочка, а здесь просто пойдет вот так вот открытая спинка. Можно, в принципе, сделать так, если вы хотите чашку. То есть об этом все мы будем с вами говорить в ближайшее время, в ближайшее будущее. Сегодня я не планировала что-то шить и кроить и создавать. Я просто хочу вам сегодня, во-первых, я сегодня объявляю как бы старт, да, этого процесса, этой работы. И хотела вам сказать, что нужно приобрести для будущего нашего купальника. Смотря, конечно, какой вы хотите купальник, вы можете шить купальник без чашки, но я думаю, что все-таки большинство девушек захотят купальник с чашкой. Чашку вы должны подобрать своего размера. Смотрите, мне в телеграм-канале девочки прислали табличку, как рассчитать чашку, какую нужно покупать чашку для вашего размера. Да? То есть, согласно таблице, мы должны с вами измерить расстояние под грудью. Так, смотрим, что у меня получается. 85 сантиметров. И обхват груди. Вроде как надо измерять в бюстгальтере. У меня получается, так, что-то мало кажется. 99 на сегодняшний день, почему-то опять я худею. Значит, так, сейчас я, наверное, уже в уме не посчитаю. Значит, 99 минус 85. Минус 85. У меня получается чашка, мне нужна 14 сантиметров. Но, так, сейчас у меня уже маленьких чашек не осталось. Но вот она, маленькая чашка, которая 15 сантиметров. Да, вот здесь у меня как бы по моим размерам 14, а вот эта чашка 15. То есть вот эта чашка должна быть мне большая, но однако она мне маленькая. То есть эта табличка не соответствует, допустим, моей фигуре. Да? Я еще раз говорю, много раз говорила, что все эти таблицы, чтобы найти размер свой, да, по обхватам, допустим, обхват бедер, обхват талии, обхват груди, не соответствует большинству людей. Да, там, конечно, есть разброс, по-моему, 10 сантиметров разница или 8 сантиметров разница, то есть неважно. Есть, конечно, разброс, но, однако же, даже в этот разброс я не попадаю. Я со своей фигурой, вроде как не слишком я уродливая, да, но, однако же, я не попадаю. У меня получается обхват груди 50, обхват талии 48, а обхват бедер вообще 44. То есть вот так вот. Какая таблица? У меня по таблице, получается, чашка должна быть 14, то есть меньше, чем вот эта чашка. Но я сюда просто не войду, понимаете? Меня сегодня просто туда-сюда, то есть сюда не впихнуть. Я беру себе чашку, так, по-моему, 19. Я сейчас, ну, на ней написано 20-21, вот здесь написано. Сколько она у меня по факту, я сейчас, то есть, смотрите, вот это верх, вот здесь вот у меня низ, и я сейчас вот таким образом хочу измерить. У меня по факту 18 сантиметров, если вот так я возьму, 18. Так. Да, 18 сантиметров, вот так вот, если измерять низ. Я думала 19, нет, 18. 18 сантиметров, то есть получается, что чашка у меня 18, а не 14. Вот эта чашка мне как раз. Но я так поняла, что эта чашка самая большая. Я понимаю, что на грудь, на большую грудь тоже можно ее надеть. Но я люблю, когда, знаете, когда бюстгальтер глухой. Я вот, допустим, вот эта чашка тоже, вот эта вот маленькая, как вот эта, да, как вот эта чашка, то есть 15. Но вот с этой поддержкой, даже с этой поддержкой, она мне как бы не очень комфортна. Хотя все грудь поддерживает, получается, как присобирает, да, и вообще класс, вот эта модель вообще просто суперская. Вот это вот как поддержка действует, вот эта планочка, да. То есть это прям вот вообще супер модель, скажем так. Мы ее постараемся разобрать. Единственное, что вот эти складки будет очень сложно собрать. Может быть, я покажу, может быть, нет, не знаю. Может быть, вот такую, да, специально показала, специально сделала. Может быть, я сделаю вот что-то типа вот наподобие ракушки. Вместо складок вот такую ракушку будет собрать намного удобнее. В общем, смотрите, подбирайте для себя чашку, которая для вас удобна. Наверное, ориентируйтесь на бюстгальтер. То есть чашка там не обязательно вот такого размера, да, в цифрах, а есть, допустим, размер, то есть ABCD, да, и обхват под грудью. Еще
Если, допустим, вам попадется чашка с глубиной, то есть цифра еще 1/3, да, есть глубина. Мне, например, 40-42, глубина вот так вот прям вот отлично. Допустим, 38, 36-38 я уже туда не помещаюсь. Вот, поэтому тут еще нужно смотреть цифровое получается значение, обхват под грудью, и если еще вам попадется глубина чашки, то это будет вообще супер. И, кстати, если даже не попадется глубина чашки, мы можем глубину сделать сами. Вот это вот одна и та же чашка, это была пара, разная обработка, обратите внимание, я не помню, показывала или нет, совершенно по-разному они выглядят. Специально так показываю. Вот это более плоская, то есть вот эта обработка, мы позже с вами разберем. Вот это более такая, то есть придает глубину, да. Вот эта обработка бейкой. Не косой бейкой, а бейкой трикотажной. Что касается бейки трикотажной, я тоже ее показывала. То есть в видео, в коротких видео в телеграм-канале, обязательно посмотрите. Я сейчас достану и покажу. То есть я, кстати, забыла, приготовила все, ну кроме бейки. Достану и покажу вам, как должна выглядеть бейка трикотажная. Так, у меня сейчас под рукой черного цвета. Я как раз буквально вчера шила вот этот вот боди, не боди. Кстати, приготовила рукава и совершенно про них забыла. Сделала тут спущенный рукавчик небольшой и подумала, что ладно, пусть будет без рукавов. Вот такая у меня беечка трикотажная. Очень, кстати, она эластичная, очень эластичная. Она прям супер. И, кстати, когда я вот эти швы делала, они, видите как? Видите, то есть тут ничего не порвется, хотя прямая строчка вот здесь. Совершенно прямая. Никакой не зигзаг, прямая строчка. У меня трикотажная бейка 1 сантиметр шириной. Есть здесь желобок или канавка, которая позволяет нам ровненько сложить бейку пополам. То есть не будет проблем, если, допустим, вы будете обрабатывать вот так вот горловину и будете строчить одной, то есть прямой строчкой. Да, конечно, нужно растягивать вместе с тканью. Бейку нужно растягивать, если вы будете прямой строчкой. И не будет проблем, что у вас, допустим, здесь будет строчка на 1 миллиметр от края, а там у вас где-то будет какой-то беспорядок. Вот этот желобок как раз и дает нам такой, как говорится, такую уверенность, что все будет в порядке. Да? Бейка трикотажная бывает разных цветов и разной ширины. То есть она бывает до 2,5, по-моему, сантиметров или даже больше. Если вы новичок, вы можете взять широкую трикотажную бейку. Она вся вот так вот хорошо эластичная, прям вот супер, прям, да, вот такая мягенькая. Она не доставляет никакого дискомфорта на коже, то есть ее можно, да, использовать и изнутри, и сверху. То есть я решила вот здесь вот сверху сделать, как декор у меня получился, очень даже красиво. Сейчас сниму, опять же, да, покручу, очень красиво это выглядит. У меня тут такой бежевая сеточка, это сеточка, да, у меня, она и сюда тянется, сеточка без стрейча. И у меня здесь такой черный принт. И я решила, что сделать вот такую вот обработку черным цветом. И прям вот мне понравилось. Прям супер. Мне очень понравилось. Естественно, буду носить. Я, еще раз повторяю, люблю закрытые изделия. То есть вот здесь, чтобы все было закрыто. Поэтому мне, особенно если это, допустим, на колготки надевать, да, под брючки, там, под юбку, ну, не знаю, куда я буду это носить, не знаю. В общем, смотрите, сегодня я хочу вам рассказать, что вы должны приготовить для изготовления будущих купальников. Неважно, это будет слитный купальник или раздельный купальник. Значит, первым делом это должна быть ткань. Я сейчас расскажу в 2 словах, какая у меня есть ткань. Ну и, может быть, какая еще может быть. Значит, смотрите, первым делом это у меня масло. Лежит очень давно. Очень давно. Масло, достаточно тонкая ткань. Вот так вот сейчас разверну ее. У меня ее, кстати, очень много. Она была дешевая, поэтому я взяла ее много. Мне понравился принт. Думала, что платье сошью, но как-то вот, не знаю, может быть, блузочку какую-нибудь на лето. Она, кстати, холодный трикотаж такой. И я еще проверила сюда. Я в предыдущем где-то видео сказала, что масло, микромасло, когда парео, да, я показывала, я сказала, что его нужно обрабатывать. Ну, как бы не все масло нужно обрабатывать. Есть такое, которое, видимо, все равно качество
от качества зависит. Вот это вот, допустим, масло обрабатывать можно, не обрабатывать. С нее тоже можно сделать такое парео, но у нее белая изнанка. Ну, то есть, как бы, ну, не очень, да. Смотрите, масло можно использовать, можно, но туда, то есть, к этой ткани, к этому полотну необходима подкладка, какая-нибудь сеточка однотонная, да, либо это будет белая, то есть в тон изнанки, либо это будет какая-нибудь бежевая в тон тела нашего, ну, либо это уже будет, как бы, может быть, вы в тон своей ткани, да, то есть лицевая сторона, возможно, у вас будет однотон какой-нибудь, красный, черный, там, я не знаю, желтый, может быть, вы сеточку найдете такую же, да. То есть здесь, если это масло, то это должна быть подкладка. Это у меня масло тянется в обе стороны. Вот это длина, вот это ширина. Так, пока что касается масла, да, я думаю, все. Кстати, масло бывает разным. Я уже повторяюсь, масло бывает плотным. Смотрите, у меня есть еще одно масло, сейчас достану. Масло корейское, вот такое. Ну, я думаю, что с него купальник, ну, нет, не очень. Оно тоже, так, оно тоже не крошится по срезам, оно тоже эластичное в ширину, но в длину оно не эластичное совершенно, просто совсем. Вот такое вот масло корейское. По плотности оно плотнее, чем вот это масло. Это вот обычное масло. Единственное, что когда... Допустим, вот у нас продается однотон, он с лицевой стороны прям блестящий, как лайкра, а с другой стороны матовый. Вот, вот этот вот одно масло, это 100% масло, это никакой другой трикотаж, вот такой. Это корейское масло, я уже повторяюсь, у меня два вида такого масла. И вот эта ткань, которую я недавно рассказывала, да, сказала, что я разочаровалась. Кстати, вот это масло, вот это, оно даже не светится. А вот эту ткань назвали лайкрой, хотя лайкра у меня вот она. Я тоже видео скидывала, что сравнивала, да, одну и вторую лайкру. Лайкра вообще, с одной стороны, она имеет блеск, а с другой стороны более матовая. Но эта же лайкра, она вот на ощупь 100% похожа на масло. Хотя я бы сказала, что это микромасло, то есть это намного тончайшая, ткань светится. Я, кстати, видите, у меня уже кусочек остался, я попыталась сделать себе кофточку, но она у меня еще в работе. Честно говорю, не понравилось. Не понравилось, поэтому не знаю. Вот такое масло лучше не брать. То есть это по факту я бы назвала это микромасло, да, а еще раз говорю, на сайте было написано, что это лайкра. Это 100% не лайкра. По-моему, здесь даже сеточка не поможет, потому что ткань светится, да. Если, то есть продавец, когда описывал эту ткань, сказали, что если в 2 сложения, то можно использовать для пошива купальников. Однако же ширина, вот она, кстати, ширина, вот так рисунок расположен, вот она, ширина тянется, очень хорошо тянется, очень хорошо, но не тянется, почти не тянется в длину. То есть вот так расположен рисунок. В общем, я думаю, что понятно, да? То есть вот это мне вообще ткань не понравилась. Не знаю, что я с нее сделаю, даже парео не сделаю. Что касается лайкры, я еще заказала, кстати, я заказала, да, но мне кажется, придет вот такая же тряпочка. Я заказала и не знаю, буду я ее выкупать, я ее специально не оформила покупку, да, просто заказала без оплаты. И буду смотреть. Может быть, одну выкуплю, а вторую нет. Посмотрим. Вот это лайкра. Вот эта лайкра настоящая, да, она тянется и в одну сторону, и в другую сторону. Прям вот совершенно классно тянется, одинаково, да, классно. И вот она, смотрите, изнанка, она такая более матовая. Есть такой легкий блеск, а лицевая сторона, она достаточно блестящая. Вот это вот настоящая лайкра, которая тянется в обе стороны. То есть лайкра это ткань без флекс, то есть без стрейч, и она специально создана для купальников. Вот купальник, да. Далее бифлекс.
У меня здесь 3 вида, вот здесь остаток, это я шила себе леггинсы, это я делала пробники купальников, очень, кстати, классный, я буду его еще использовать, вот вместе вот с этой, я думаю, что в компаньоне. И вот такой еще тоже бифлекс, смотрите, если, допустим, у вас бифлекс светлый, то любая светлая ткань требует подкладочки, то есть вот для такого бифлекса я бы советовала тоже какую-нибудь вот эластичную однотонную сеточку, либо белую в тон подкладки, либо бежевую, в тон тела. Ну, либо, если, допустим, у вас ткань черная, то вот это вот вообще можно без подкладки делать. Вот такая тоже можно, может быть, без подкладки, несмотря на то, что белая изнанка. А вот такая светленькая, я думаю, что вот нужна подкладка. То есть красивый, да, такой цвет, принт такой симпатичный. Это все у меня бифлекс. Вот он, бифлекс. И бифлекс вот для такой обработки не подходит. То есть здесь нет косой бейки. Пришито просто вот так вот взяли, вот так, прижали, обрисовали, сделали припуск. Вот таким образом прошили, вывернули, и у меня получилось бифлекс, он вот так вот выгибается. Как бы я ни старалась, он все равно вот так вот, ну как выворачивается наружу. Если вот эта обработка будет из лайкры, то она такая более мягкая, и она хорошо себя ведет при этой обработке. Хотя бифлекс, он тоже эластичный. Но, кстати, я скажу, что бифлекс, вот смотрите, вот это у меня получается ширина. Вот она кромка, да? Вот это у меня ширина и длина. Мне кажется, по длине она тянется намного больше. Поэтому, смотрите, ну это может быть разные ткани, да? Кстати, есть бифлекс однотонный, то он тоже, он немножко другой. Вот тут вот ширина, она плотненькая такая, а вот эта длина в длину тянется сильнее. Ну, возможно, хорошо бы тогда длину использовать как ширину, да, то есть смотрите, вот у меня здесь, наверное, будет понятно, более такой большой отрез. Так, тут уже по принту понятно, вот она у меня, вот так, длина метр у меня был и ширина 1,5. Давайте еще раз попробуем. Так, это такая мягенькая по ширине, ну-ка по длине. Все равно она тянется больше по длине, бифлекс. Но для цельного, для слитного купальника лучше подойдет бифлекс. Он такой более плотный, да? То есть обратите внимание, какой вы будете шить купальник. И, конечно же, фурнитура. Мы можем сделать вот такой купальничек, который у нас совершенно без фурнитуры, да, завязочка там, завязочка тут. Вот такой купальник я хочу сделать, чтобы у меня сзади это все застегивалось, а не было вот этой завязочки. Мне будет достаточно вот этой завязочки. Хотя здесь можно вообще сделать как бы без вот этого бантика, да, а сделать просто шовчик вот сюда. Этот шовчик можно оформить вот таким вот бантиком маленьким, да, чтобы шва не было видно. То есть тут уже как бы смотрите сами. Можно использовать колечки. Колечки можно использовать, допустим, вот сюда, да, вот сюда вот. Колечко можно использовать. Вот сюда можно колечко использовать. То есть тут уже как бы ваше дело, да. Можно использовать вот такие полукольца. Можно использовать вот такие, как на бюстгальтерах, да, наших. Застежки. Вот такие у меня застежки. Вот такая застежка. Вот такая застежка. То есть, опять же, зависит от того, что вы хотите видеть сзади. Будет у вас тоненькая застежка или широкая застежка. Вот такая, да, допустим. У меня только вот такие застежки, только в двух цветах. Черный и белый. К сожалению. Я хочу, вот, я уже сказала, да, буду комбинировать вот эти ткани, и сюда я использовать буду черную застежку. Вот такая вот бежевая застежка. Такая вот тоже именно для купальников. Вот такая застежка, где-то у меня вторая половинка потерялась, где-то она у меня лежит. Допустим, вот такие, может быть, застежки. Но я думаю, что для купальников такие застежки использоваться, ну, не должны, как бы, да. Кольца могут быть прозрачные, либо стальные, либо такие же вот цветные, черно-белые, бежевые. Вот. То есть это все фурнитура. Может быть, вы какие-то там, знаете, вот на бюстгальтерах еще какие-то вот висюльки, да, пришивают. Может быть, вот такие хотите. Вот такой вот бантик. Я его изготовила сама из этой же ткани, то есть это мы будем делать сами. Ну, если вы захотите, конечно, я покажу, как это делается. Очень легко это делается,
Очень легко. Поэтому давайте, сегодня мы уже завершим. Я вам говорю, что мы стартуем. Вы подписывайтесь в телеграм-канал «Швейная продленка», узнавайте последние новости. Там я буду озвучивать, что, когда, где, почему. Дополнять свои видео текстовыми какими-то постами. То есть, может быть, где-то что-то я забуду сказать или еще что-то, да, в видео. Там я буду дополнять, повторяю, свои видео текстовыми постами. И это, думаю, что будет удобнее. И, конечно же, вы там же будете узнавать, когда будет следующая серия, какой будет модели и так далее, и так далее. В общем, на сегодня я с вами прощаюсь. Закупайте все эти мелочи, всю эту нужность. Выбирайте ткани, выбирайте чашки, выбирайте фурнитуру. И в следующем видео мы с вами начнем. Ну а сегодня всем пока. До новых встреч.